Давайте я вам расскажу, как я делал вот такую вот кованую щетку, ну или метелку, щетку, как ее назвать, для каминного набора. Вот такой делал каминный набор. Про каминный набор целиком расскажу чуть попозже, а сейчас хочу рассказать, как делал вот саму вот эту щетку. Честно говоря, сам раньше не знал, откуда кузнецы берут вот такие вот аккуратненькие маленькие шваберки. Но я вам сейчас расскажу этот секрет, мне рассказал один опытный кузнец, поделился. Итак, вот я делал каминный набор. Уже я рассказывал про то, как я делал совок, как я делал кочергу. Дальше еще расскажу про то, как я делал саму подставку с подробностями. Но сейчас давайте вот про метелку. Купил материал, пруток, восьмерка, кругляк. Из этого прутка нарезал куски, с него буду делать все три ручки для кочерги, для совка и для вот этой вот маленькой шваберки. Значит, ну, как обычно в таких случаях, сначала делаем разгонку металла на конце, как бы ее расплющиваем. Это операция разгонка. Кому интересно посмотреть теорию, посмотрите мои уроки ковки. По ссылке в описании был у меня урок про разгонку, операцию ковки. Итак, разогнав слегка металл, снова нагреваю для того, чтобы его закручивать, загибать. Это уже вторая операция ковки гибко. Про гибку тоже был у меня урок ковки гибко. Если интересно, смотрите по ссылке в описании, чтобы здесь это долго не объяснять. В общем, закручиваю. Как видите, закручивающими ударами молотка. Закручиваю на крае наковальни. И вот этот вот кругляшок, эту улиточку, ну, я решил вот в таком стиле сделать все эти кочерги. Там вся подставка, она вот в таком вот стиле. Валютки, про них я тоже уже делал ролик не так давно, как я гнул валюту из двадцатки для этой подставки. Отдельно это заснял, для тех, кому интересно, как делать завитки валюты. А здесь вот делаю ручку для совка. В принципе, она также делается примерно как и ручка для кочерги и как и ручка для... Что еще там? Да, для совка. А здесь вот эта ручка для щетки чуть-чуть будет отличаться. Чем будет отличаться, сейчас увидите. Ну, первое действие, вот я закручиваю эту декоративную улитку, чтобы покрасивее смотрелся этот инструмент. Закрутил. И что следующим действием? Следующим действием я нагреваю ручку и загибаю ручку на вилке. Нагретый металл, особенно восьмерка, очень легко гнется. И вот я на вилке загибаю. Не сразу получилось так, как я хотел. Я понял, что не в ту сторону загнул, поэтому, загнув, я обратно разогнул, выпрямил и снова хочу загнуть, как теперь уже как хотел. Но, как видите, пока распрямлял, все уже остыло. Сейчас немножко стал гнуть, но уже чувствуется, уже металл не так легко поддается. Конечно, восьмерку можно и на холодную гнуть, но это неинтересно. Я люблю горячую ковку, приятно и так гораздо легче гнется. В общем, нагреваю заново и теперь уже легко на вилке загибаю и молоточком подравниваю. Собственно говоря, эта ручка практически так же делается, как она делалась для кочерги и для совка. Но немножко будет разница. Сейчас вы увидите, в чем она будет. Дело в том, что я так подумал, ну и я видел в промышленности, промышленные такие вот шваберки, когда делают для заметания на совок какой-то вот там пыли, золы или что-то еще, что из камина нужно подмести, то их делают немножко изогнутыми. Поэтому, когда я уже закончил саму ручку формировать, то я ее немножечко загибаю. То есть, видите, я ее поставил в вилку и молотком ее слегка загибаю, чтобы она получилась слегка изогнутая, чтобы рукой было удобно держать. Все-таки это же вот такая вот щетка для заметания. И вот, загнув ее, теперь я понимаю, что она у меня не влезет на мою подставку, потому что там крючки для подвешивания этих инструментов были сделаны из 12-го прутка. Они получились большеватые, и щель, которая образовалась, она маленькая, поэтому я на роге наковальни распрямляю и заново загибаю, примеряю, потому что мне нужно, чтобы она получилась такого размера, чтобы она легко могла повиснуть на вот этом вот
крючке. Это мне далось не с первого раза. Здесь в ролике это так, в общем-то, получается гораздо быстрее, чем на видео. Там я мучился несколько раз, загибал, разгибал, снова выгибал, чтобы и получилось и удобно, и чтобы она удобно подвешивалась. Но тем не менее, все-таки это получилось. Вот, как видите, снова и снова приходится чуть-чуть разгибать. Когда разгибаешь, как-то уже не нравится, потом начинаешь ее сплющивать, а потом она снова на крючок не надевается. Ну, в общем, в конечном итоге наделась, и все получилось. Итак, ручка готова. Теперь я, обрезав нужный размер, я начинаю обрабатывать другой конец прутка. И здесь, знаете, задача была немножко посложнее, потому что здесь нужно сделать разгонку довольно широкую. То есть из 12 прутка, 12-миллиметрового прутка, нужно сделать довольно широкую плюху на конце. И, в общем, для этого я ее разгоняю с помощью полукруглого байка молотка. То есть я вот положил на наковальню, слегка подразогнал, чтобы сделать ее не круглой, а плоской. Потом, видите, я кладу на рог наковальни, чтобы попытался так немножко подразогнать, потому что так металл лучше течет в сторону. Вы же помните, это операция разгонка, это когда металл не течет в длину, но течет в стороны. И вот здесь как раз я этим занимаюсь. За несколько нагревов это нужно было сделать. То есть я нагреваю снова разгоняю с помощью полукруглого байка молотка, чтобы металл тек в стороны. И в итоге получается довольно широкое окончание, но правда не очень оно получилось ровное и красивое. Его потом еще нужно было обточить. То есть вот получилась вот такая вот широкая лопатка, давайте так ее назовем, чтобы потом в этой лопатке можно было просверлить отверстие и прикрутить ее к щетке. Кстати, почему нужно именно было довольно широко ее разогнать, сейчас вы поймете, почему, когда вы увидите, из чего все-таки я эту щетку сделал. То есть вот я наконец разгоняю и разогнал этот металл. И потом я неровные все края обточил. Видите, обточил в тиски зажал, болгаркой обточил, чтобы покрасивее был овал. Вот, теперь нужно накернить, просверлить. И когда я уже просверлил, я прикручиваю к щетке. А щетка, это на самом деле это широкая кисточка. Я купил в магазине широкую кисточку по совету одного опытного кузнеца. Это широкая кисточка, как маленькая шваберка. И вот берем широкую кисточку, откручиваем ручку и выбрасываем ее, потому что она уже дальше не нужна. И все. Прикручиваем ручку с просверленными отверстиями на парочку недлинных саморезов. Надо не длинные, чтобы они там не прошли сквозь нее, сквозь эту щетку. Все, прикручиваем. Получается вот такая вот шваберка. Неплохо смотрится. Удобно в работе. В работе я ее сразу испытал на своем пыльном полу моей кузнечной мастерской. И вот таким вот образом получилась вот такая вот маленькая швабра для заметания на совок. Про совок, как я уже говорил, я рассказывал, кому интересно. Про кочергу тоже уже рассказывал, кому интересно. Посмотрите ролики на канале по ссылке в описании. Дальше еще расскажу про то, как мы сделали саму подставку с этим элементом, который мы назвали кованая загогулина. Об этом расскажу в дальнейших видео. Если вам интересно смотреть такие мои ролики, то подписывайтесь на канал. Если захотите найти просто канал на YouTube, то вбивайте Алексей Ковка Сварка. Если захотите найти мой сайт в интернете, вбивайте ковкасварка.нет в любой поисковик, они вам обязательно помогут. На этом все. Всем желаю успехов.